Короче, немного инструкций вам в ленту. Вот вам фильтр немецкий, он не японский, не китайский, чтобы вы понимали. Инструкция для гениев, которые льют масло вот сюда вот, внутрь фильтра. Вот, нарисовано для гениев. Масло вот на резиночку налил вот сюда немножко. И все. Дальше закручивайте его. Рукой вы его закручиваете. Не надо туда палки совать или ключи, съемники, все вот это вот не надо. И вот здесь написано 20 ньютон-метров. Рукой вы это все закрутили и проверили уровень масла. Не надо масло вот сюда, вот в эту дырку лить. Проверили уровень масла и поехали. Только пленочку не забудьте снять, и таких гениев я видел.